И всем привет, давно я не снимала игры. Ой, давно не снимала разные игры, вообще ничего давно не снимала. И сейчас хочу поиграть в стенд-офф. Показать вам новое оружие. Новое оружие я купила вчера. Хотела купить синюю, подождите, что хотела купить? Синюю, короче, такую штучку, типа калаша, не калаш. Но мне выпал какой-то пистолет, я не знаю, хороший он или нет, но мне не понравился. Так, ждем пока загрузится. У меня загрузилось. И так, мне мое новое оружие. Вот мое новое оружие. Вот. Такой пистик. Но мне как-то нравится 50/50. Так. И видите, у меня в желтую не попадает штучку. А вот это, по-моему, не попадает, да? Нет, вот это тоже не. Ну, мне так получается. И вот этот у меня не попадает. Ладно. Просто тогда его. А, нет, это мне выпадает, а это не выпадает. Нет, это выпадает. Так, у меня получается 9 копеек. Колды у меня еще никогда не было, это просто копейки у меня. Тут просто мои друзья. И пойдемте в командный бой. Пока буду грузить, постоите на паузе. Так, пойдемте за террористов. Нападают. Ух ты! Майнкрафт. Кстати, пишите в комментариях, кто любит Майнкрафт. Там же было все ясно, почему меня убили. Халявка. Могила такая, ребята. Могила. Ух ты, пух ты. Надо его опережать. Опередить. Опережая. Вот все. Ух ты, пух ты. Ну так ничего там стоит. Тихо, перебираемся. Перебираться. Блин. Ладно. Бля. Я верну. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ребята, я опять вернулась. Тут было вообще жопка. Простите, что было на паузе. Вы были на паузе. Идите отсюда. Так, мне надо пробраться на ихнюю базу. Это идеально. Это перезарядка. Я просто не снимаю. Вот крыса на ноже идет. Видели, ребята, что он делает? Просто капец.
Мы в шоке стоим. Ты чё? Обалдел? Обалдел, что ли? Там болтает. Так, мне ничего не дали. Итак, ребята, я ждем, пока кто-нибудь зайдет за спецназов, потому что я хочу пойти за террористов. О, всё. Ну, зашли. Ну, как всегда. Полили. Видели? Ну, какой-то фича. Вот она 5. Бот. Так, надо следить того чувака, который, по-моему... Ух ты! Тихо. Ой-ой. Где он? Блин. Ребятки, все очень плохо. Пишите в комментариях, какой мне лучше играть, игру Roblox или Fortnite. Ой, какой Fortnite? Вот этот какого стендов. Боже. Я пришла и решила пойти в Roblox.
Так. Сейчас пойдем вот в эту игру. И сегодня мы с вами в Роблоксе будем строить Girls to Sun. Как вы поняли, мы будем строить домики. Типа девчачьих. Так, мне только нужно пойти в синий, в желтый и зеленый. Ну, давайте пойдем в желтый. Желтая девочка. Все. Владелец теперь есть. Владелец я. Так, берем денежки. И будем сейчас все делать, обустраивать. Бесплатный. Капельница. А мне не хватает, да? Супер, подтянуть. Пока пойдем погуляем, пока там купится. Вау. Посмотрите, какой большой дом, трехэтажный. Ладно, мы пока выйдем с этой игры. Ну что-то что-то жужжит. Пойдемте. Пойдемте в Сингапур. Tower of Hell Version. The Tower of Hell. Пойдемте. А, я-то что, одна, что ли? Вроде бы нет. Ой. Еще раз. Оп. Так. Вроде бы собралась. Так, прикиньте, ребят, я тут одна. Так, надо нам постараться пройти. Так, это что за порталы? Еще одну. Один. Так. Что, одно и то же, что ли? Где много людей. Это не в секте. Не просто... Нет, я люблю слишком сложные. Давайте поищем. О, смотрите, давайте пойдем в эту игру. Это для тех игрок, кто любит Дольче Милк. Так, я звук чуть-чуть убавлю. Так, я так понимаю, что мне сюда надо, да? Или как? А там наоборот спускаться. Ну, значит все. А, я тут на 12 вывалю, я что, уже проходила? Окей, ладно. Ну, окей. Так, мы быстренько вернемся. Свой левел. Все. Опять вернулись. Ай, Всё. Ну, в принципе, я люблю только проходить. Опс. Так, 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 так. Уи. Ой, сейчас. Уи. Все. Я не люблю вот такие вот стеночки. Кто их тоже не любит, ставьте лайки. Посмотрим, сколько у нас таких.
Ну, убрали эту, пойдемте на эту. Так, эти двери. Это проходите аккуратно. Вот и все. И у нас уже 25-й левел. О, ну еще... нам осталось проходить чуть-чуть. Мы там пройдем. У нас уже 28-й левел. 29-й. И 30-й. Хоп, хоп, ой. Возвращаемся. Вот мы вернулись. Можно хорошо, что так возвращаться. Можно вечность проходить. Ой. Давайте еще раз. Еще раз. И еще раз. Все, прошли. 31 уже на слово. Так, потратим жизненькие, уже 32. Пишите в комментариях, сколько тут левелов. Мне кажется, что 40. Посмотрим, кто угадает. Ух, ребята, ну кто у нас угадал? Все. Я не угадала, и кто со мной угадал? Жалко. Жалко. Ой, уж. Уже у нас 42-й левел. Так. Сердечки. Сердечки. Текс. О, это что? Ух ты, ребята! Нас телепортнуло на другой сервер. Это классно. Ну, давайте теперь здесь проходить. У нас там, оказывается, было 46 лавов. Теперь мы будем проходить вот здесь. Почему-то не могу прыгнуть. Левел называется банана. Банан. Это левел банан. Любит банан с молоком. Банановый коктейльчик. Уи. Уи. О, тут еще кто-то проходит. Уже набирает это человечков много. И я упала. Ладно, ребят. И на этом я, наверное, буду видео заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.